Дорогие друзья, всем привет! Хотел показать, приболела курочка одна. Как такой звук, как поет. Я не знаю, слышно, нет. Сейчас я попробую ближе. Слышно, да? Вот она вот так поет. Хотя некоторые говорят, что куры холода не боятся и тому подобное. Вот она единственная, которая не спит со всеми курями, спит на сквозняке. Я вам сейчас покажу, где она спит. На железной калитке под навесом, а остальные куры сейчас я вам покажу. В теплом сарае. Вот, хотя некоторые говорят, что сквозняк там не страшно, но из всех, которые есть, она единственная заболела, потому что именно она спит на сквозняке. Хотя я иногда ночью, если не забываю, я ее сгоняю оттуда, загоняю ее, но она, не знаю почему, постоянно туда рвется. Вот простыла сейчас. И есть три варианта решения вопроса. Первый вопрос: оставить как есть и будь что будет. Второй вопрос: пустить на мясо. И третий вариант решения этого вопроса: лечить ее. Эта курочка молодая, несушка. И я, скорее всего, приму третий вариант и буду лечить. Сейчас я ей начну давать такое лекарство, которое называется нифулин. Оно идет для голубей, универсальное, для крупнорогатого скота, ну, для многих животных. Вот буду давать курочке индивидуально, потому что это антибиотик. Оставлю ее отдельно в клеточку и буду ее пропаивать, пролечивать ее, чтобы она выздоровела. Когда выздоровеет, я, может быть, сниму видео. Ну, понятно, что ее узнать будет невозможно, но сама суть, что буду ее лечить. На мясо ее пускать не буду, она хорошая курочка, несется, но простыла. Поэтому, если есть сквозняки, это очень плохо, надо от них избавляться. Или если какие-то куры привыкли спать где-то на улице, под дождем, на ветру, это не фазаны и не дикие куропатки, а это домашняя птица, которая не имеет такого крепкого иммунитета. Вот мы будем лечить, нифулин давать ей, будем усиленное питание, переведем ее на кукурузу, может быть горох, такое, белки, чтобы были. Разное зерно. И думаю, что мы ее вылечим. Поэтому, дорогие зрители, если у кого-то такое бывало и получилось как-то вылечить, можете написать, поделиться. Я буду очень благодарен. Ну, всего доброго, до следующего видео.